Полковник ехал на гнедом коне. Ольга Бергольц. Полковник ехал на гнедом коне, на тонконогом, взмыленном, атласном. Вся грудь бойца горела, как в огне, была в нашивках золотых и красных. На темной меди строгого лица белел рубец, как след жестокой боли. А впереди, держась за грудь отца, сидела дочка, лет 5, не более. Пестричьим вешний полевой цветок с огромным бантом цвета голубого, нарядная, как легкий мотылек, и на отца похожа до смешного. Мы слишком долго видели детей, седых, блуждающих среди углей, не детски мудрых и не детски гневных. А это и румяна, и бела, полна ребячей прелести была, как русских сказок милая царевна. Мы так рукоплескали, мы цветы бросали перед всадником отважным, и девочка народу с высоты кивала гордо, ласково и важно. Ну да, конечно, думала она, что ей цветы и музыка и клики, ей, никому, кто в шрамах, в орденах везет ее, совершив поход великий. И вот, глазами синими блестя, одарена какой-то светлой властью, за всех гвардейцев приняла дитя восторг людской, и слезы их, и счастье. И я слыхала мудрые слова, сказала женщина одна соседу. Народная наследница права, все для нее, ее зовут Победа.